Рассмотрим, как завести автомобиль Chevrolet Malibu, если сломался брелок для ключей. В этом видео я собираюсь продемонстрировать это на автомобиле Chevrolet Malibu 2017 года выпуска, но это будет одно и то же в несколько разных лет. Так вот, я вынул батарейку из этого брелка для ключей, чтобы продемонстрировать это. Как ты видишь, ни одна из кнопок не работает. Если я попытаюсь завести автомобиль как обычно, то получу сообщение о том, что пульт дистанционного управления не обнаружен. Так что все, что нам нужно сделать, это поместить брелок в то место, которое в руководстве по эксплуатации называется карманом передатчика. А карман для передатчика расположен на центральной консоли, и именно здесь находится вот это место. И ты хочешь положить свой брелок туда так, чтобы кнопки были обращены к задней части автомобиля вот так. А затем, как только он окажется в кармане передатчика, мы сможем завести автомобиль в обычном режиме. Вот и все. Все очень просто. Если у тебя возникнут какие-либо вопросы, пожалуйста, дай мне знать. Если бы ты мог поставить второй лайк и подписаться, это помогло бы нам, и я был бы тебе очень признателен. Спасибо тебе.